Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Эту программу мне хотелось бы начать мудрыми словами, которые гласят так, что в жизни можно выбрать одно из двух: либо проклинать тьму, либо набраться храбрости для того, чтобы самому стать источником света. Герой истории, о которой я хотела бы вам сегодня рассказать, выбрал второй путь – стать источником света. Хотя его обстоятельства жизни могли быть вполне оправданием первого пути. Речь идет о Ярославе Семененко, герое акции «Гордость Украины», победителе и призере чемпионатов мира и Европы по плаванию, финалисте Паралимпийских игр в Пекине и Лондоне, счастливом муже. Все могло бы звучать естественным, если бы не то обстоятельство, что всех этих титулов Ярослав добился, не имея рук, лишившись их трагически в 9-летнем возрасте. Семья, в которой он воспитывался, не была благополучной, и ребенок, предоставленный по большей части себе самому, как-то забрел к трансформаторной будке. Его внимание привлекли сверкающие штучки, и по воспоминаниям очень захотелось до них дотронуться. Разряд в 6000 вольт в течение 20 минут не отпускал руки мальчика, и очнулся он уже на следующие сутки в больнице. Руки были ампутированы, но он их по-прежнему ощущал. Несложно представить, как складывалась после этого жизнь Ярослава, полная лишений и унижений. Он учился жить заново, и это было непросто. Но настойчивость и желание выжить в этом мире помогли ему найти себя. В 2007 году он впервые пришел в бассейн и стал пробовать себя в плавании. Парень едва держался тогда на воде. Но он знал, что упорство – это результат сильной воли. И вскоре Ярослав научился делать ногами практически все, что люди делают руками. Вода стала для него родной стихией. Маленькие победы местных соревнований уступили место европейским и мировым признаниям. На вопрос, в чем состоит секрет успеха, Ярослав отвечает, что все приходит к тому, кто может быть настойчивым. В этих словах действительно заключается истина побед, потому что только настойчивые люди добиваются успеха там, где остальные разочаровываются и сдаются. Всех настойчивых людей отличает один и тот же подход к жизни, а они никогда не проигрывают. В одной притче рассказывается о том, как человек, стремившийся к успеху, попросил совета у мудреца, в каком направлении ему идти. Получив ответ, он 3 раза отправлялся по этой дороге и 3 раза возвращался в ссадинах и обозленный, потому что по пути падал и не доходил до нужного ему места. Вернувшись последний раз к мудрецу, он в сердцах спросил его, почему так и не нашел успеха. На что мудрец ответил: успех действительно находится в том направлении, просто немножко дальше того места, где ты падал. Заканчивая программу, хочется напомнить, что каждому из нас приходится падать на своем пути. Но важно не это, а то, как мы ведем себя после падения. Именно это и отличает победителей от неудачников. Пусть настойчивость, с которой вы идете по жизни, будет вашим верным спутником. Никогда не сдавайтесь. Будьте счастливы сегодня и всегда.